приглашаю вас зайти в наш клуб. Станет он полезен вам и люб. Будет клуб наш долгожитель, от болезней вам спаситель. Заходите, люди, кто не глуп. Будет клуб наш долгожитель, от болезней вам спаситель. Заходите, люди, кто не глуп. Долгожители, будьте здоровы. Спасибо, доктор Макар. Я рад видеть вас. Вы мне приятны, вы мне нравитесь, и я люблю вас. Местные члены клуба, кто хочет сказать о себе? Все хотят. Хорошо, так, пожалуйста. Будьте здоровы, будьте счастливы. Хотела попозже рассказать, но скажу сейчас. У меня, значит, были метастазы в легких, и вот когда вступила в клуб, я еще долго кашляла, долго, надрывно. Потом, значит, еще раньше, в 2021 году, в марте, переболела ковидом, в стационаре лежала. Вот. И где-то в феврале у меня такие же симптомы возникли. Я еще помню, мне было так плохо, и температура была. Я Галине позвонила и рассказала ей о своих симптомах, самочувствии. Она сказала, чтобы я не прекращала вливаться холодной водой, и лечебный сон не прекращала, ну, то есть прослушивала чаще. Вот. И у меня вот эти вот симптомы, они потом прошли быстро, буквально вот где-то за 2-3 дня. Вот. Но что самое главное, я хотела сейчас сказать. В апреле месяце, значит, как бы вот очередной такой приступ кашля был. Кашляла, я уже легла спать, и я почувствовала, что у меня вот, наверное, из легких, скорее всего, какое-то это самое образование такое, откашлялось. Я посмотрела, оно где-то вот в диаметре миллиметров 5-7 было. И, ну, я, конечно, не буду говорить, какое оно было, из чего состояло. Вот. И у меня сразу возникла мысль, что это вот легкие, они очищаются, и то, что идет лечение. Вот. Хорошо. Сейчас я не кашляю. Я благодарю вас, Василий Петрович. И чувствую себя хорошо? И чувствую себя хорошо. Замечательно. Садитесь. Спасибо, доктор Счастья. Макар. Хорошо. Все расслабьтесь. Переводим дыхание на сонный ритм. Выдох. Чуть длиннее вдоха.